Как легко и быстро вылечить кашель с помощью капустного листа. Если вас донимает кашель, попробуйте такое лечение. Возьмите капустный лист, опустите его на 1-2 минуты в кипящую воду, затем намажьте медом и накладывайте на грудь. При сильном кашле 2 капустных листа, один на грудь, другой на спину. Облегающая футболка хорошо держит лист всю ночь, а на утро от него почти ничего не остается. Вместе с медом он впитывается в кожу и оказывает целебное действие. За 3-5 ночей и простудного кашля как не бывало. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.